Вітаю вас різдвяні та новорічні свята. Це зрозуміло в першу чергу ялинка шампанське подарунки. А по друге, знижки розпродажі акції. Але чи завжди слід довіряти рекламним закликам і маркетинговим ходам, якими в грудні січні нас намагаються здивувати супермаркети, інтернет-магазині, різноманітні установи, що пропонують свої послуги? Саме про це у найближчі 20 хвилин будемо говорити з гостею програми в нашій студії. Яна баранова, президент громадської організації «Союз золотий вік України», України, член української спілки психотерапевтів, психолог, психоаналітик, вітаю вас. Добрий, день. Я, ну почнемо з чого. Експерти кажуть, що засновниками розпродажів як таких слід вважати французьких булочників. А саме вони першими почали продавати свій товар ввечері зі знижкою. Як це відбувалося в Україні, коли вже е, українські продавці дійшли до висновків, що пора розпочинати розпродажі? Но ну, оно ж пока петух не клюнет, да? Так. Ничего делать не будем. То есть товар есть, с ним что-то делать нужно, спасать, help, да? Так. То есть максимально, оптимально что? Снизить цену. Ну то есть не нами придумано, не в Украине это однозначно. То есть это уже давно наработано такой. Не было. Что, что? Своего шляху в Украине э, в этом направлении не было. Все как э, за теми э, стандартами, которые уже много Конечно, конечно, конечно. То есть там все-таки капитализация началась гораздо раньше. И ходов маркетинговых к этому моменту, пока в Украине свое производство. И при этом, опять же, да, неповоротливые, тяжелые производства при Советском Союзе. И магазины, возможно, были скидки? Нет. Да? То есть все стало цель. возможно, когда средний класс начались производства частного характера, и отсюда человек может решать, как ему лучше распорядиться своим товаром, или он будет лежним лежать, лежать очень долго и что я теряю деньги, либо же, да, нужно что-то делать. И <связывая> пришли до магазинов на поздний да. новоречных свят украинцы. Цим користуються заповзяті продавці, які на, на сьогоднішній день, на вашу думку, найпоширеніші хитрощі, які використовуються маркетологами. Но о том, как товар ставится в супермаркетах, наверное, это самая большая такая вот уловка продавцов, независимо от акций. По-моему, они уже все знают. Да? То есть товар, который э, стоит подешевле и пользуется спросом, его никогда не найдешь на уровне глаз. То есть он будет стоять либо выше, либо ниже, ну где-то а перед тобой то, что нужно продать сегодня. Ну а на празднике сам Бог велел, и само собой мы видим витрины, где минус 70, минус 80, так. потом будет минус 90, но ну, практически... А Путин, ну, наверное, доплачивать уже буду за то, что зашли в магазин. Ну, то есть, на самом деле, ну, у каждого человека есть свой круг магазинов, да, и продовольственных, и где покупают одежду, обувь. Где он знает ассортимент, ну, по сути дела, и следит за ценами. То есть, бывает, я про очки даже, про свои, мы с вами да. очкарики. Вот я там подобрала себе какую-то оправу и... Чекаю, на Чекаю, да. да, чекаю. И, как правило, я этого дожидаюсь. Но бывают и очень часто такие моменты, когда заходишь в магазин один и тот же, там, подобрав заранее, там, присмотрев для себя mm. что-то, и смотришь цену, вот они, минус 70, но ты видишь, что цена осталась такой же, какой была и 3-4 месяца назад, просто начальная цена многократно увеличилась. То есть вот это такие ну, не совсем политкорректные, да, скажем так. Как себя с покуси? Ну, вот, опять же, на сегодняшний день, мне кажется, в связи с общей ситуацией, немножко уже люди не будут вот так хаотично и бездумно покупать все подряд. То есть еще год назад, наверное, да, когда объявляются рождественские распродажи, основные покупатели, ну кто, молоденькие девчонки, женщины, ну опять же и мужчины, в том числе у нас уже очень много Денди, то есть и люди прям буквально, да отчитывая минуты, устремляются туда. Но вот когда произошел вот такой у нас момент да, непростого года переоценки ценностей, я просто наблюдаю по кругу знакомых и приятелей уже вот такого огня в глазах о начавшихся скидках нет. Угу. И задается такой внутренний вопрос, а нужна мне эта 80 кофточка, ну пусть даже по сниженной цене, или там 20-е туфли. Это же свято наближается. Это свято. Ну, Психологический момент играет великую роль. Само собой, само собой. Но я же говорю, вот этот глобальный такой момент переоценки ценностей, он все-таки произошел. Он произошел однозначно. И свято себе можно устроить по-разному, опять же, до да, момент, когда... Я чего хочу для себя, красивенького, там вкусненького или того, чего хочу на сегодня. И мои близкие, чем я могу и хочу порадовать их. То есть как-то вот этот приоритет, а еще чем я могу помочь тем, кому сегодня тяжелее, чем мне сейчас. Момент этот срабатывает. Срабатывает. Еще один маркетинговый хит. Девіз, хто не встиг, той запізнився. Да? Uh -huh. Начати ж мова йде про побутову техніку. А, як це виглядає, от, на вашу думку, і де нам а, ну, намагаються продати те, що нам зовсім не потрібно? Ось є мікроволновка, вона да. остання. Да. І сьогодні, і тільки сьогодні, ти, якщо приїдеш, ну і так, так далі. Так і далі, так далі. вот цей момент особливо є да, ще плюсом. Ночные рабочие часы, да. когда вот эти скидки особенно присутствуют. Ну, то есть у нас, у человека в крови. Хочеться дешевле, а лучше бесплатно, так. а лучше, а лучше. І пусть буде независимо від того, нужно мне это или нет. ні. Тобто, именно на вот моменті. Цей, цей, цей шампунь він останній, але ми зараз принесемо вам ще п'ять э, таких же, э, от, от такого ж такого ж самісінького шампунь. І, і, і люди людина бере. І людина бере. І людина бере, тому що в нас ще глибоко сидять ті време, так, да, дефіцит, а Последнее нужно брати, пусть будет на всякий случай. Ой, а якщо дошево, пусть этого буде два, хоча це второє буде скоро. Зрозуміло. Ще один напряму з це послуги, які пропонують. Да, там, пирокарни, пропонуют mm -hmm. интернет-провайдеры. Yeah. Э, насколько они також відповідають дійсності, действительности, как на вашу думку? Вот буквально совсем недавно э, маркетинговую видела ход. На улице дают такой флаер: акционная стрижка, от там, не скажу mm -hmm. кутюр парикмахеров, но что-то от спилки парикмахеров какой-то известный, стрижка одна гривна. <свас> не ходила, не знаю, не пробовала, но отдала сыну, чтобы сходил и узнал, что это такое. <свас> <свас> но, <свас> пока комментариев нет, не знаю. На судячи за вашим досвідом. Чи відрізняються насправді новорічні знижки, новорічні акції в Україні від тих, що сьогодні проходить там в Європі чи в інших країнах далекого закордону відрізняються, відрізняються, тому що там по настоящему ну, в 90% случаев, вот та ізначальна ціна не увеличивається mm -hmm. періоду акції. І якщо скидка, то це скидка є. Це многократно проверено і на все сам... самом деле так, да. Но у нас сейчас здесь в Украине очень много компаний с иностранными ну, инвестициями иностранных изначально, соответственно, вот эти все акции они одинаковые, то есть они не могут отличаться. А если вы не отличаются? Ну это значит нужно задавать вопросы и как бы даже где-то бить в колокола и писать в головной офис. Такое тоже можно делать в компании. Поговорим о про... Рик, что мы на? Яким он был на вашу думку? Что запомнивалось у большего всего? Год очень непростой, год для Украины, для нас, для всех. Новый год больших жизненных уроков, переоценки ценностей. Считаю очень сильный год, и он всех нас, всех нас сделал сильнее, мудрее. И вот не той... Мне кажется, толпой, Часы которая насмелось. отталкиваясь вот от mm -hmm. нашей темы при открытых mm -hmm. дверях будет теперь туда ломиться. Вот с таким же энтузиазмом и внутренним большим желанием я просто вижу, как люди идут на Фроловскую, и помогают там переселенцам. То есть вот этот момент mm -hmm. он произошел, и это очень важный момент внутренний, и уже он есть, и уже он будет служить такой вот отправной точкой. Коли я думаю не тільки себе, а ще о людях, які рядом зі мною оказались ще гораздо в положении, чем я. Що я можу зробити для них, для страны, для себе. Головне розчарування цього року. Ви знаєте, у мене таких немає. Три головних події, які ви э, ну, відзначаєте особисто для себе і э, взагалі для держави. Февраль. смерти, которые просто не укладывали в голове. Донбасс, то, что там началось у меня дома, до сих пор я не могу в это понять, я не верю, что это все будет надолго. Ну и вот формирование нового правительства, с которым связаны большие ожидания. Ну, допустим, у меня я всегда верю в то, что люди приходят к власти умные, люди наконец-то будут те, которые будут думать а больше интересоваться политическими событиями в Украине за цей год? Я не скажу, что стало больше ими увлекаться, нет. Но волей-неволей в эту ситуацию уже ты оказался как привлеченным, поэтому, конечно. Чи много новых друзей появилось, да, у вас этого года? Да, очень много. Очень много людей Дайте интересных, всяких друзей. разных. Давайте поговоримо про друзів. Давайте хто хто ті? Хто ці люди? Звідки вони, е, які у них погляди, е, про що ви спілкуєтеся з новими людьми, е, яких по яких зустріли цього року? Року, що минає. Uh -huh. Вот сейчас есть такое, как направление движения «Нова ну, Краина». И там mm. объединились люди, но ну, в основном это науковцы, есть и практики, бизнесмены, которые вот видят, встречаясь, создают такой вот свой план, ну скажем так, даже помощи правительству Разные группы. Я, кстати, что в группе такая непростая. Социальный капитал плюс стратификация. То есть это все про нас, про людей. Как? Чем занимается вся группа? Все, все вот мы разрабатываем такую программу, как по максимуму людской наш вот этот открывшийся ресурс, потенциал, его использовать для развития, для такого прорывного развития нашей страны. Потому что ресурсов очень много, и опять же, люди из самых разных групп и... Чуть больше им дать возможность проявлять внутреннюю активность, всем опять же нам станет лучше жить и в стране, в том числе это касается и пенсионеров, угу. это касается и группы, которая я занимаюсь, людей там отбывающих наказания, освобождающихся их родственников. То есть это большой потенциал, который он здесь, ну вот, не то, что не востребован, а. Остается за спиной, за кадром, плюс еще и затратным, да, еще и опасным. То есть, и еще есть ряд групп, ну, те же нас, проблемная группа, да, и инвалиды, и люди, которые временно и оказались вот здесь переселенными. То есть, чтобы это не была ситуация, дайте нам, и это вызывать будет, и агрессию долго так стоять нельзя, и для государства это затратно. То есть, чтобы вот этот момент, у школь переселились люди с умами, с руками, с мозгами хорошими. То есть, дать возможность здесь развития. Это будет новый всплеск для нашей страны. Вот такой новый момент роста. Я в этом абсолютно уверена. ми спілкувалися в цій студії саме, що стосується теми переселенців mm -hmm. за останні три місяці, як змінилося ставлення людей, які постійно ну, скажімо так, живуть тут у Києві до тих, хто приїхав. Наскільки мені відомо, воно постійно змінювалося. Спочатку їх зустрічали з відкритими обіймами. Потім їх скажімо так, намагалися не помічати. Потім все так стабілізувалося, як зараз. ставление до цих людей и как оно изменивалось ну, вот на каждую себя... опять же да так как я это себе вижу вот uh -huh. чувствую изнутри то есть произошло такое принятие сейчас что эта ситуация есть злиться отрицать uh -huh. ее либо там пытаться не замечать вообще да не получится Суспільство заявляется с думкой что вони ни в чем не повинны да хотя на на початку... Вы сами цену из чего вы сюда приперлись? Да, много было таких, да. как бы, идей. Но вот сейчас вот этот момент такого, ну, примирения, я вижу, ну, между Востоком, да, как бы, Западом, mm -hmm. то, чего пытались такую прям пропасть провести, я вижу, что этот момент примирения происходит на вот таком человеческом общении. Обычного, так? Да, да. Да, и вижу взаимопомощь очень сильную, и опять же, ну, и в соцсетях и так вживую. То есть предложений по работе переселенцам достаточно много, причем в приоритете люди угу. переселенные. То есть я все, ну, я это все наблюдаю. Чего вы очищаете ведро, еще наближается? Спокойствия, <с. с>. стабильности. То есть, чтобы прекратились эти взрывы, щоб не було блокпостов, щоб эти поняття з нашей жизни, і щоб ми почали вот, підніматися знизу і вот так новий разцінь. Чого должна, зробити країна, щоб той самий схід і захід стали разом? Які заходи ви пропонуєте як психолог, як психотерапевт? Как можно больше вот таких платформ площадок, где люди могли бы с обеих сторон начать диалог и начать говорить этот диалог строить так на вещах, которые нас объединяют. они постоянно звучащий акцент делать да, что друг друга не слышат, мы тут разные, ни в коем случае. То есть мы все люди, и хотим мы одного и того же: и мира, спокойствия, стабильности и процветания. Это то, что нужно каждому из нас. И вопрос, как это сделать, и как угодно нами там где-то как-то могут манипулировать. Нужно пора думать собственными головами. вашу думку, какое место Украины наилучше подходит для проведения вот таких э, такого спикувания, таких встреч? Ну, вот такие Оскільки центральные я... места. Так. Центральные. Ну, Киев это само собой, желательно, да. Тот же Донецк, тот же Харьков. То есть там, где вот большие скопления людей с Проти... обеих сторон. Выкоскупчики да. не протерич. Скорее все на столько людей. Так. Вот. То есть, вот знаете как, надо делать то, чего боишься. Вот точно так же нужно так. эти диалоги начинать там, где вот такое. Несовмістимо скоплення, інтересів, взглядов проблем. Останнє питання. А на вашу думку, три головних теми, які сьогодні здатні об'єднати нашу країну? Людей, які е, в неї мешкають, не тих, хто нами править. Щоб ушло, ну то есть мир. Так. Ну, наверное, Три восклицательных знака, да. Рядом со словом мир. Дякую, будемо сподіватися, uh -huh. що все буде Е, e, Понімання. Ну і розцвіт. Та вот, я би такі слова подобрала. На да, все добре. Дякую, що до нас. прислідована. Глядачам нагадаю, що це була програма Наголос. Сподіваюсь, ці 20 хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре і хай вам щастить.